О, второй костер в этом году. Хорошая традиция пошла. В этот раз взял хоть топор с собой. Нормальный. Ну да. Поколол. Да, Дань, нравится костер? Ну, Какой скелет. Сейчас. Хорошо разгорается он. вот. Жаркий. Сейчас кататься пойдем. Сам засыпал нашу горку. Сейчас выйдем. И закатнемся. Эх, хороший костерок. Рожа красная. На улице минус 15, это не холодно. Но с костерком все равно хорошо. Такая прелесть. Как я люблю костер. А ты костры любишь? Хе-хе. Ну скажи что-нибудь. Ладно. Завороженно можно смотреть на огонь, да? Как другие работают. И течет вода. Ой, красота. Как тепло. Березовые дрова все-таки хорошая штука. И горят. Вон они там валяются у меня немножко для шашлыка. Решил костерок зажечь. Прям для души так. Березовые. Ой, хорошо. Лепота. Погрелись. Сейчас на трассу пойдем. Ой, как же тепло-то, а? Вот что значит дрова. Красота. Ух, тепло как, Дань. Ща, пошли. Сейчас еще подкину, чтобы хорошенько разгорелось. И на горку. Рули, рули. Куда? О. Вот нормально. Это хорошо было. Красивый снег такой рыхлый. Небольшую защиту он для елки сделал, чтобы ее Даня не сносил. Да, Дань? Пап. На старт! Внимание! Марш! Хорошо. Это было хорошо. Молодец. Ой. Камера, поехали! Не едь, не едь. Ё-моё. О, не зря кучу делал. Слушай, тебе надо побольше сделать кучу, чтобы через забор перелетали. Не зря кучу. Смотри, как остановилась эпично. По-моему, у нее Дать. контузия.